Туфли. Ну все, я за новыми туфельками. Ой, за туфельками. А мне дашь поносить? У тебя же есть уже. Недавно покупали. Они потерялись, мои любимые туфельки. Ну тогда дам, конечно, не переживай. Спасибо, сестренка. Ты лучшая. Еще не потерялись, но сейчас обязательно потеряются. Лизка, я слышал, ты свои туфли потеряла. Да, потеряла. Куда делись, понять не могу. Ты только не плачь. Сейчас поищем и мигом найдем. Не найдем. Они совсем пропали. Я уж везде смотрела. Гвоздь мне в кеды, если не найду. Слово вратаря. Только этого мне не хватало. Спасибо, дружочек. Ты настоящий блат. Так, начнем отсюда. Ой, вспомнила. Кажется, я их видела на полке. Ага. Лизка, а в чем они были? В коробке. Да, точно, в коробке. Ага. А какого они цвета? Синие. Ага. Ой. Куда же они могли деться? Может, они превратили скороходы и сами ушли? Скажешь тоже. Если туфель нигде нет, значит, их просто кто-то взял. Да кому они нужны? Ну, что я говорил? Дружок, подожди. Попался башмачный воришка. А я так думаю, куда пропали Лискины туфли? Ты из них кораблики сделал? Мои кораблики. Что ты делаешь? Может, это не малыш? Ага, это не я. А что не я? Да, ошибочка вышла. Но ничего, настоящие сыщики не сдаются. Какая замечательная туфелька. Ага, попался злодей. Решил Лизины туфли на эксперименты пустить. При чем здесь Лиза? Не притворяйся, что не знаешь. Ты что, их уже уменьшил? Ничего не понимаю. Это же просто инфузория туфелька. Простейший одноклеточный организм. Дырявый мяч. А я-то думал. Ну не мама же с папой их взяли. Куда они могли подеваться? Да какая разница? Ты их все равно не найдешь. Придется смириться с потерей. А вот и найду. Ага, мы же на кухне еще не искали. Дружок, стой, их там нет. Я вспомнила, кажется, я их у дедушки наверху оставила. Точно, сейчас проверю. Возочка. Дурацкие туфли. Сейчас я от вас избавлюсь. Плохой из меня сыщик. Каких-то туфель глупых и то найти не могу. Да не расстраивайся ты так. Зато мне Розочка даст свои поносить. Конечно, дам, сестренка. Смотри, какие я туфельки купила. Подождите, это не мои туфельки. Нашел! Я нашел, Лизка! Я нашел твои туфли! А что же я тогда выкинула? А где мои? Роска, теперь я и твои найду! Слово вратаря! Вместе веселее.